ногтем в воду. Вот, а больше нет. Варишь ты, блин, а? Стрельбное яблоко. Это как у меня черное яблоко? Покажи, как у меня Мы жарим. А смотри, какое у меня черное яблоко. Мы жарим шашлык из яблок. А так делали, да? Мы сидим, потому что... Физика! Ой, смотри, как красиво, смотри. Смотри. Вот она яблоко. Какая в воду? И получается закон физики. Серебряное яблоко. Это я придумала! Осмотрим нашу территорию. Сейчас, подождите. С яблоком. Я бабочку нашла. Будем яблоки жарить. Дайте раздуть, а? Так, смотрим, как ее раздует огонь. Давай сейчас документируем. Видал какое? Зрелище. О, прикольно, когда... На кадре прикольно, когда так делают. Угли. О. Можно жарить? Еще жарить его. Сначала Танюкина идея, потом моя, потом Катя. Идея-то одна у него. Поешь хотя бы, я не так вчера сдучать. Салютик. Все, можно? Можно. Можно маме сказать, пусть готовит, шампурины там все дела. Они там их моют. Чудо ты? Вот смотри на яблоко что. Справишься? Кузнец. А? Справишься, кузнец? Смотри, какая корка. Я пойду обмазать. Таких слишком много вопросов. Ты что машешь? Там сейчас... Она Говори, Катя, что делаешь-то? Она гадит всегда, вот я что-то заметил. Только и гадит. Взяла, расширяла, блин. Он тоже посмотреть надо.
черная будет, вот где черная, там очищается кожурка, как картошка. Что с тобой? Кать, ничего? Вот такая. Вот смотри, картошку получаем. Картошка. И также снимается кожурок как картошка. Мы получаем молодую картошку. И мы... Юр, можно сюда яблоко? Куда? Сюда. Зачем? Где куда? Лапы прочь. Пойдешь? Ты картошку чистишь, что ли? Она прям такая мягкая, как картошка стала. Вот, нащупай. Такого цвета. Кстати, можете этот нормальный яблоко